Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санке, Как вам озеро летнее и зимнее? Вот такая у нас тут красота. Ой. Твердая вода. Ну, тут натоптали дорожку. Вот такое у нас тут щучье озеро. 200 на 300 примерно метров. И глубиной под 20. Там все уже ходят, кому не лень. Коля не ходит. Тут сантиметров 20 льда. А вот смотри, как интересно. Это специально, что ли, выкосили? О! Камыш, смотри. Камыш! Выкошен. Куда не ходи, он лунки впереди. Вот уже не ходи. Надо же посмотреть на это замечательное озеро глазами зимнего рыбака. О, вот вам и луночки. Тири-ри-дин. Луночка старенькая. Уже не пробьешь. Халявой не получилось уже. Вот тут как раз я смотрю, рыбачки походили. Завтра надо будет подъехать. Таня, что ты кричишь? Вот, 20 сантиметров лед. О, хе-хе. А тут вот и пробивается еще. Можно поблеснить. Попробовать. И тут пробивается. Его прикормочка лежит, пожалуйста. Кормили рыбку. А, тут, тут уже толстый. Надо топорик с собой брать. О, какой лед. Наслоили. Танька не решила не рисковать. Тоже правильно. Вот такая красота. Тишина. Лови не хочу, короче говоря.